Всем привет! Хай! Мы идем на шашлычки. Дело было вечером, делать было нечего. Ну не вечером, а днем. Решили мы сходить погулять. Понятно. В лесочек. Зимой. Зимой. Зима-то только настала, маленечко снега выпало. Но все равно вон сугробы по сантиметру. А у него велосипед. Хотим пожарить сало. Очень смешно. Давай убирай, мне же неприятно. Да куда ты стряхиваешь прям мне за шиворот? Все. Снежный карьер. А ты снежный идиотизм. Я снимаю, да? Кашлевый лесочек. Вот такой. Сильно ты мелко не ломай. Развели мы костерок. Чё? Уже руки пахнут. Чем? Костром. На, ты нас поснимай. Давай. Давайте посмотрим. Не спалится, надеюсь. Надеюсь. Я боюсь обжечься сама. У тебя лук туда упал. Да, молчу теперь. Вот, надо вот так, что ли, хоть сильно. Вот этот может прожариться. Дальний, да? Да. Какой? Этот самый. Так ты положь его где-нибудь так, чтобы он тебе жарился. Вот так вот положь. О.
Пить надо. Да сейчас все стопится, там уже все кончится. Я уже шампур горячий. Подожди, горячий. Подожди, говорю, горячий. Крышка степится, неудобно банку. Не сильно горячий. А у меня горит, все, не надо, не хочешь горить. Его только солить надо, подожди. Я точно уже все на это. Неудобно эта банка. У него одно ничего не жарится и не варится. У меня горел. Жаватый. А чё хлеб ты не берешь? Надо тебе хлеб? Да, ты моя. Что же сырой? Ну, там внутри-то, конечно, будет сырой. Ему томиться надо долго. Какие-то у него угольки. Она солёна? Нормально. Вот это хочу, он более аппетитненький такой. Так оторви его, горячий. Что, сожарится? Я не знаю. А что без хлеба? Ты сейчас хлеб. Дай доску. Лук вот этот надо доедать тоже. А, хлеб-то у меня вот тут на сумке. Ай. Мой тоже так сними на доску. Он еще можно поместить просто. Хотя, а ты что, его не садить-то не будешь? Буду. Потом. На доске сразу посадить. Кого там бросаешь? Угли? Да. Угли надо. Ну чё, мне шашлыки, да? Надо было только из курки делать. Да, не курбу.
Угу. Там кофе же. Я понял. Костер подмели? Да. А все убрали. Костер потушили. Все убрали, все разобрали. Ну, я говорю, брусничников сколько. Следующий утро. Вам еще.